голос дети читают стихи. Старк Ханна. Отцу Гдаре. Я очень... Военные сны. Сланом Скалёвым. Я очень много знаю о войне. И счастлива, что только понаслышке. Ведь никогда не приходилось мне хлеб отдавать голодному братишке. Я не дрослась под домом автомата, не мерзла блокадную зимой. Но кажется, но снится, что когда-то все это было, а было все со мной. Да это я в одежде полосатой стою, дрожа на лагерном плацу. И это мне, смеясь, грозят солдаты, меня с размаху хлещут по лицу. Да, это я смотрю на черный дым, что крематорий прыгнул с печи. Прорывистым дыханием своим я ощущаю пепел человечий. Как это страшно, я бегу, бегу, и слышу вой сирены, лай собаки. И чувствую, что больше не могу, что не успею скрыться я во мраке. И кажется, уже спасения нет, овчарки разорвут меня на части. Но вдруг сияет яркий солнце свет. В постели, дома, боже, это счастье! Спасибо! В облаках, а не в дому, лазурные просторы небосвода. Читаю сказки брату своему, земной поклон за счастье и свободу. Спасибо всем погибшим на войне, кто брал Берлин и замерзал в блокаде, что вижу это только лишь во сне, и что живу я в мирном Ленинграде. Спасибо.